И всем привет, вы сейчас на канале Hello Паша. И мы тут сейчас у бабушки и дедушки. Тут ничего не могу быть, что сразу кажу. Ну хотя бы сейчас всех полобыть можно. Попрыгать на батуте можно. Только вот так вот взутым. А не взутым. Вот там грязно. Как вы бачите, лестница, огород, голубые, дедушка там, соседи наши там. Ну, вот так вот. Пишите, на кролики. Там подивитися На тих кроликах кролики. <ролики> кролики. Кролики, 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 Я не понял. А ч їх мало так стало? Може там їх багато? Сейчас почекай. Почекай тай. Да. Сейчас я спущу ее. Да. Может быть, кроме. Он... Хм, э -э -э. А, вот тут еще кролики. Привет, Басик. Вот Басик, вот Барсик. Соня, Соня. Любилась, люби, Соня. Сейчас тут дедушка. Опа. Я сейчас поснимаю кролики. А, тут что, еще и гальфер? Что вони там делають? О. О, гайсет, гайсо. Басик вже, думає їх всіх з'їсти. Вот. Тут басик ще. Тут ще кролика є. Ми тут багатенько. Там ще. Вот, Барсик за тут Да, Барсик? Барсик! Соня, фу! Соня, хочу укусить Нельзя! А вы просто ж Барсика, деда. Барсик, Барсик, пошли гулять, пошли. Жалко, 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 жалко. Моя десь людей дивиться, я дивился, знаете сколько? Три тысячи девятьсот людей меня бачило. В Ютубе. три тысячи девятьсот а подписчиков 18. Видео 37 или 38 уже. Это даже уже 40. Это 40 видео, по-моему. Я из Украины. Покажу одразу. О, это моя любимая. Это качелька вот такая. Садишься и вот так вот разгойдуешься. Давайте разгойдемся. Все мы. Все мы. Сейчас. Нет, там еще 5 ночі, ще щось... вот да, тут щесь фобії. а тут вишня, вот там теж вишня. А тут абрикос, по-моєму, щасливий, я не пам'ятаю. Ну, все, ребята. Відео я буду, може бути, кожен день робити. Я ще може бути, може бути таке, що я не зніму відео п'ятницю. Ну, я постараюся, щоб я зміг вам якесь відео зробити. Може бути, я з другою буду робити відео. Так що чекайте. Може бути відео не буде? Може бути і буде. А, стачка, я ще вам і завтра зніму відео. Придумаю там, що там буде, коротка. Так що ми будемо дивитися весь весь огород. Только надо с дедушкой. Бо я там не понимаю, где капуста, где это, где крошка, где укроп, где это. Ну, короче, где все. Так что вот так вот, ребята. Ну все, ребята, давайте, пока.